Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас сердечно благодарю за ваши лайки, хорошие и добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на вашего мужчину и проведем разоблачение его тайных намерений. Если у вас отношения только начались, либо у вас отношения зашли в какой-то тупик, пожалуйста, загадывайте и давайте посмотрим. Загадайте на мужчину. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, какой интересный мужчина вышел. Очень какая-то, знаете, такая неординарная личность. Он у вас то ли артист, то ли он обладает какими-то уникальными дарами, способностями от высших сил. Человек, который, не знаю, он как будто бы меняет лица. И всегда он какой-то разный. Невозможно не угадать, не предугадать, как он поступит, как он будет действовать. Как будто бы какой-то весенний ветер, да, который постоянно меняет направление. И я вижу, что вам с ним очень тяжело. И вижу, что у вас чувства к нему есть. А он для вас просто какая-то, не знаю, шкатулка с секретом. Да, вот какое-то поведение, какое-то отношение. То прям такой горячий, люблю, не могу, а то холоднее, чем айсберг становится. Давайте я сразу на оракуле посмотрю. Опять же, и вам будет проще понять, ваша ли это ситуация, и мне будет проще читать знаки. Потому что такая личность интересная. Прям много так места занимает в отсыпке, но при этом он вроде как ангел, но как будто бы падший ангел. Вы меня простите, да, вот видите, человек с крыльями, но крылья не вверх смотрят, а вниз, как падший ангел. Странно. Так, мужчина, вы. И давайте сразу посмотрим на его тайные намерения. Так, тайные намерения пока сюда положу. Так, мужчина. Ну надо же. В женских энергетиках, да еще смотрите, какой аркан. Любуется собой, звезда балета. Человек, который действительно любит себя украшать, приукрашать, маски, костюмы. Очень много врет. Очень много врет. Для него это как стиль жизни. Даже по мелочам, даже в какой-то ерунде. Но вот если он не соврет, все, день пропал. Такая личность. Хотя у этого человека, как я и сказала, да, очень много на самом деле нераскрытых талантов и способностей, которыми он просто банально... Он знает, чем он обладает, но он этим не хочет пользоваться. Либо пользуется в каких-то низменных целях. Вот так мне идет. Эгоист, первостатейный, понимаете, первостатейный. У кого-то открытый, у кого-то скрытый, но тем не менее тяга к тому, чтобы его любили, чтобы им восхищались, чтобы им любовались. Он и сам собой любуется. Видите, в зеркало прям смотрит и говорит: ах, как я хорош, о боже мой, сам себя хочу. Любит, чтобы его хвалили, нахваливали, чтобы за ушком чесали, чтобы ему преклонялись, поклонялись. Такой персонаж, звездный персонаж. Возможно, он единственный ребенок в семье. Либо наоборот, в семье он недополучил любви достаточно, и теперь он эту любовь вот прям с каждого хочет чуть ли не клещами вынимать. Вот любите меня и все. Вот и все. Если бы он был таким, как его создала природа, да, вот со своими сильными качествами, со своими талантами, люди бы и сами к нему тянулись. Но он выбрал именно такой путь. Может быть, он молод, может быть, он еще, как, знаете, мозг не созрел. У многих мужчин там после 40 только созревание происходит. Не могу сказать, что прям плохой. Скорее ведет какой-то неправильный образ жизни, да, либо неправильное восприятие жизни. Какие-то сбитые ценности в его жизни идут, сбитые с правильного курса. Очень закрыт
очень закрыт в плане эмоций и чувств. Он свои истинные, реальные чувства никогда не показывает. Он даже сам себе боится признаться в своих реальных, истинных чувствах, ощущениях и стремлениях. Вот прям действительно шкатулочка. Так, вы. А вы ведь тоже не так просты. Слушайте, у меня вообще ощущение косы и камня. И причем он камень, а вы-то коса, да? Вы, конечно, молодец. У вас либо школа очень такая интересная по жизни была, да, такие люди попадались, учителя, которые вас вдоль и поперек прокачали, помогли вам раскрыться. Вы ведь насквозь всех видите на самом-то деле. Если по трезвому уму, ну, если там не обижены, если не влюблены, то вы человека прям рентген, да, рентгеном считываете все его там плюсы и минусы, и уже у вас там образ вот человека сложился. Кто, что, как. Да, к любому, кстати, ключик можете найти. Но когда вы под чувствами, под эмоциями, то вы немножечко как слепнете, как сами себя переигрываете. Душа у вас прекрасная, чистая. У вас, кстати, талантов не меньше, чем у него, а даже, возможно, и больше. Но вы таланты как-то свои, ну, не то чтобы не раскрываете, скорее вы как стесняетесь ими пользоваться. Может быть, для себя, сама для себя. Может, там девочки ко мне пришли, которые там гадают, могут красивые там вещи создавать, там, вязать, шить, не знаю, шедевры на кухне делать. Но вы для себя, что-то вы так немножко побаиваетесь критики, либо там, что кто подумает, кто что скажет. Вам нужно вот это доработать. Доработать, и цены вам не будет. Вы покорите этот мир. Не только этого мужчину, но и мир покорите. Да, у вас противостояние, причем такое скрытое в данный период времени, оно именно реально скрытое. Вы в своем прокачиваете, он там свою линию гнет. И из-за этого, кстати, могут быть моменты болота, моменты недопонимания и вот эти резкие скачки в его настроении. Типа сегодня люблю, а на завтра я холодный. Да. Кстати, вы еще одному мужчине очень нравитесь. Мужчина, который, ну, вынужден скрывать свои чувства. То ли вы отказали, то ли внимания не обратили, то ли не позволили этому человеку раскрыться перед вами. Есть еще один человек, которому вы безумно нравитесь. Так, ох ты. Но вот этот аркан я совершенно не ожидала увидеть, хотя, в принципе, он все здесь логически и объяснил. Девочки, вы фартовая, вы удачу приносите. Вы удачу приносите тем, кому вы очень хорошо относитесь, кого вы любите, не знаю, уважаете, цените, кому вы расположены. Вы тем людям приносите удачу. Общение с вами, время с вами прям заряжает людей, и им потом везет, у них все получается. Вы классные советы даете, вы классные подсказки даете, вы как путеводная звезда, понимаете? Вот если пойти за вашим светом, то точно не ошибешься и выиграешь джекпот. Так мне идет. Мужчина, он вас не разгадал. То, что вы приносите удачу, он еще не разгадал, но он на каком-то интуитивном уровне, да, вот такое у него чутье, он это ощущает. Вот когда он с вами, у него просто все шикарно. А когда вы на него злитесь, у него наоборот куча неудач, препятствий и каких-то обломов по жизни происходит. И вот от этого, вот эта ситуация, когда он то люблю, то холодный, понимаете? Вот от этого. Ага. Да. Кстати, у кого-то из вас отыграется, что есть по этой черной кошке какая-то соперница. Соперница, которая может негативно влиять. Это может быть женщина-соперница, там, бывшая возлюбленная, либо несостоявшаяся, либо состоявшаяся, но не востребованная. И так может быть, да, может это треугольник. Она может что-то делать, какие-то негативные флюиды посылать в плане, там, может его прошантажировать, либо наговорить на вас гадости, либо даже обращаться к специалистам, которые работают именно с темными энергиями для того, чтобы вам вредить, либо вносить раздор в ваши отношения. А у кого-то может отыграться, например, ревнивая мама, да, ревнивая дочь, которая там веревки с мужчиной вьет для того, чтобы ни с кем его не делить.
Так тоже бывает. Ну, а в целом, то, что сейчас между вами происходит, это момент какой-то черной полосы. Черной полосы, которая рано или поздно, девочки, рано или поздно, я не буду говорить сроки, потому что вы все разные, сменится именно на белую полосу, которая вас вместе выведет в счастье, в удачу, в радость. Так, интересная, конечно, отсыпка. Очень, кстати, знаете, судьбоносными отношениями попахивает. Я не могу вам прям на все 100 сказать, что судьбоносные, но прям попахивает. Есть такое. Так, его тайные намерения, ваш адрес. Все очень банально. Влюбить, покорить, сделать своей. Ему очень хочется, чтобы вы принадлежали ему целиком и полностью. Ну, типа, вы такая тряпичная кукла, а он ваш кукловод. Вот он дергает вас за веревочки, вы танцуете перед ним. Ему хочется, чтобы вы в нем растворились. Вот насколько это возможно, да, посвятили себя ему, его жизни, его интересам, его желаниям. Вот этого хочется. Я вам честно скажу, он по жизни привык так выстраивать отношения. Вы, конечно, не обижайтесь, но с другими женщинами, которые были до вас, он точно так же себя вел. Но там женщины были слабенькие, а вы сильная. Я же говорю, да, вам палец в рот не клади. Вы сильная, и у него не получается. От этого у него стресс, от этого у него какая-то ломка, от этого у него эти скачки в настроении. Он не понимает. Вроде как делаю все по старинке, да, все уже по четко выработанному плану. А почему не получается? А почему она смотрит на меня таким суровым взглядом, да, либо почему она скептически относится ко мне и к моим этим вымышленным достижениям? А потому что вы чувствуете, потому что вы видите, а потому что вы не любите бахвальство, вы не любите эгоистов, но при этом между вами какая-то сильнейшая связь, которая вас, ну, не только приматывает, а как будто бы наматывает друг на друга. Но тут высшие, знаете, вот они как... И его решили проучить, и вас в ваших сильных качествах раскрыть. Да, не удивляйтесь. Здесь вас закрыли, вот, ну если метафорически говорить, да, вот поместили вас в какое-то тепличное помещение. И вот если вы друг друга там не убьете, то вы с друг другом счастливыми станете. Вы простите за такие слова, но вот именно так и идет информация, прямо из потока идет. Чувства у вас к нему есть, вы хоть тут себя и отговариваете, но нет, чувства у вас есть. И в данный период времени ваши чувства немножко посильнее будут, чем его. Но опять же, у многих отыграется, что мужчина в принципе не признает никаких чувств, он считает, что это все выдумки, ерунда, хрень собачья, что никаких чувств не существует, это все там по этим низшим чакрам проходит. Ну типа, хотим друг друга, значит, да, все хорошо. Не хотим, значит, все там, разлюбили. Вот, а вы, нет, вы не такая, вы сначала полюбите, потом уже все остальное. Так, что еще важно вам знать? Важно знать, что у него ничего не получится из его этих тайных намерений вас приручить, покорить, сделать своей рабыней страсти. Нет, у него не получится. Абсолютно, от слова совсем. Тут его ждет очень большое разочарование, просто, знаете, как удар по бубенчикам, причем там с размаху и чем-то тяжелым. Вот, да, он еще намучается с вами, он еще познает эту боль, разочарование. Но чем сильнее будет его разочарование, тем сильнее будет распаляться любовь в его сердце. Вот так именно идет. Здесь высшие хотят его именно через любовь проучить. Как бы он там ни закрывался от любви, но от такой сильной любви он не закроется. Вы вообще для него идете роковая женщина. Женщина, которая вот красной нитью идет через всю судьбу и всю жизнь этого человека. Да. Вы как орудие высших сил. Орудие исправления заблудшей души, да, в руках высших сил. Да, может быть, не очень приятно себя ощущать в таком качестве, но, девчонки, это тоже ваш опыт, это ваш путь, путь вашей души, путь вашего развития. Так, соперницы с его стороны. Но они вам не страшны. Да, может быть, какие-то негативные воздействия есть, но они такое, знаете, как комарик укусил. Не более того. Нет у вас соперниц вот таких, что прям с зубами, чтобы подраться, там, схватиться.
сойтись в каком-то поединке. Такого нет. Нет и, в принципе, по жизни не будет. Вы всегда всех своих соперниц там, на несколько голов выше. И, силы не равны, понимаете? Против вас невозможно, ваш удар невозможно выдержать. Против вас не каждая пойдет, да, в открытое противостояние. Сильная у вас энергетика, личность вы сильная, да и, в принципе, физически вы тоже умеете за себя постоять. И люди это видят, люди это ощущают. Поэтому, девчонки, соперниц бояться вам ни в коем случае не стоит. И у них шансов против вас никаких нет, кем бы они там ни приходились. Нет. Если вы захотите, если вы поставите себе целью, то этот мужчина, я не знаю, там, в течение, пускай будет месяца, да, уже будет есть с ваших рук. Но вы же принципиальная, да, вы же не станете так действовать, нет. Поэтому все немножечко между вами затянется. Я вижу, что у вас идет какое-то расставание. Расставание где-то на 2-3 периода. То есть это 2-3 недели, либо 2-3 месяца. Расставание — это очень важно пережить спокойно вам. Ну и очень важно, чтобы мужчина в этом расставании просто соскучился, изголодался по вам и переоценил все в своей жизни, кто вы для него, что он по жизни, к чему идет, к чему стремится, чего на самом деле хочет. Здесь идет такая жуткая трансформация, болезненная для этого мужчины. Кстати, в это время даже может пить, блудить, я не знаю, чем-то таким ужасным заниматься, но ему нужно, падший ангел, ему нужно пройти этот путь, и ему нужно очиститься. Вот 2-3 периода у вас проходит, идет встреча. Идет встреча по каким-то новым правилам. В этой встрече мужчина будет поспокойнее, позговорчивее. Мужчина будет смотреть на вас каким-то томным, новым взглядом. И вы прям почувствуете, что вот он полюбил, и он не закрывается от любви. Он будет тянуться, он будет стремиться, он будет говорить вам какие-то прекрасные вещи. И получается так, что все, что он тут тайно намеревался делать в вашу сторону, все это обрушится на его голову. Он хотел покорить вас, но сам покориться вам. Он хотел влюбить вас в себя, сделать своей рабыней, но все вернется в противоположную сторону. Он влюбится в вас и будет вашим добровольным рабом. Вот так мне идет. Вопрос в другом. Нужен ли он будет вам? Пока он там будет мытариться, очищаться, искупать все свои вот эти грехи, у вас, смотрите, за спиной новый мужчина. Новый мужчина, причем очень интересный мужчина, мужчина, который твердо стоит на ногах. У вас встреча идет по тройке. Тройка — это какое-то сотрудничество, это обучение, это помощь, это какие-то юридические услуги, может быть, медицинские. То есть у вас идет именно встреча с новым человечком. Человечек правильный. Давайте я сразу посмотрю. В принципе, с правой стороны плохого не будет, но тем не менее посмотрим. Вы еще с ним не знакомы, либо вы еще с ним не разнакомились, да, может быть, просто знаете, как зовут. Но он будет прям стоять у вас за спиной, добиваться вас, помогать вам, как-то вот прям участвовать в вашей жизни. Такой положительный персонаж. Кто этот новый человек? О, ну смотрите, какой классный мастер. Мастер, поэт, художник, творческий человек с прекрасной душой, с ощущением, умением ощутить прекрасное. Но вы для него муза будете, муза. Единственное, что человек немножечко для вас скучноватый. Ну, слишком правильный, да, слишком романтичный. Вы ведь плохих мальчиков любите, правильно, да? Поэтому вот на этого персонажа обратили внимание. А этот дяденька уж очень правильный, очень спокойный, очень размеренный. И слишком уж он услужливый и преданный. Ну вот, видите, ваш образ роковой женщины. Он вас и рисовать будет, и, не знаю, там, и фотографировать, и песни вам сочинять, и стихи писать. Развлекать вас будет, развлекать. Знаете вообще, какое у меня ощущение идет? Вы женщина страстей. Да, страстей. Вот почему вас тянет на плохих мальчиков. А вот такие спокойные, размеренные дяденьки немножечко вас утомляют. Но, тем не менее, что идет, то идет, девочки. Выбирать вам, решать вам. Все в жизни меняется, и человек может поменяться, настроение может поменяться. По крайней мере, запасной вариантик у вас точно будет. Я, кстати, заметила по последним отсыпкам,
Вот прям два мужчины идут на отсыпку, по 2 мужчины выходят. То есть в вашей жизни, девчоночки, кто приходит, женщины мои дорогие, кто приходит на мои отсыпки, вот 2 таких персонажа, как говорится, один плохой мальчик, другой хороший, но они точно будут. Но выбирать и решать будете вы. Выбирать и решать вам. Вот смотрите, 2 дороги, 2 открытые. Вот что выберете, что захотите. Самое главное, что вы должны знать, что и вот этот будут вас безумно любить. Безумно любить. Этот прям полюбит, раскроется, а этот прям сразу без всяких вопросов. Все, люблю, предан, делай со мной что хочешь, да, только позволь быть с тобой рядом. Не, одна вы точно не останетесь. Поэтому, мои хорошие, хватит грустить, занимайтесь собой, своими талантами. Вы лучше себя проработаете, вы лучше раскройте свои способности. Поверьте, когда вы будете заняты, увлечены какой-то работой, какой-то деятельностью, вы на все намного проще будете смотреть. Ну, мужики, вы сами понимаете, да, крутились, крутятся и крутиться вокруг вас будут. Все. Вы очень яркая женщина. Без мужчины вы точно не останетесь. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.